на внимание нашего героя, трудолюбивая, серьезная, политически грамотная, занимающая активную жизненную позицию, страна Совет. Какая же из претенденток выглядит герой? Герой же у нас сегодня один, десятый был класс, носивший когда-то четырехсложное имя. ВИП, СССР, ПЛС, Какое сложное имя? Ну, никак не вписывается в карту Шанхайского объединенного королевства. И герой пришел на нашу передачу найти себе новое, достойное имя. Свое гордое имя. Пообщайтесь, поговорите, и кто знает, может, именно она ваша судьба. Среди тысячи имен других ты не найдешь чудесней. Звучит оно совсем как стих, звучит оно, как песня. Не сомневайся, город дорогой, ведь знаю я на практике. Пройдешь счастливый путь земной. Ты с именем галактика. А вот и, кстати, вторая претендентка. Планета смеха. Она тоже хочет показать свой сюрприз. А вот так будешь жить чудесно. Кое имя выберешь мое, да и не стихи, и не песня. Зато со мной прикольное житье. подарить Название нашему герою. Уважаемая страна Советов, вам слово. У тебя растут года, будет и 16. Ну и как же быть тогда? Как же называться? К нужному названию приложи старания, даже и сомнений нет. Я не песня и не смерть. Будь же ты страной советов, ждет тебя большой успех. Да, отмечу, но, скажу, вот дело, отмечу, как Наша служба, я опасной трудно. И на первый взгляд, как будто не видно, Если кто такой, где у нас порог. Отряд, молодежь, особо назначение. When you to the you're going to the shit off. you going to the shit off.